Владислав Селезнев, военный эксперт, прямо сейчас с нами на связи. Доброе утро, Владислав. Друзья, приветствую вас и слава Украине! Героям слава! Героям слава. Вот давайте начнем с этого офиса оборонных инноваций в Киеве. Об этом Бретон сказал на форуме оборонной промышленности ЕС Украина в понедельник. Вот по вашему мнению, чем важен этот офис, да, и в чем будет заключаться, да, его главная миссия? Я думаю, что ключевая миссия этого офиса — продвижение инициатив, связанных с развитием украинского оборонно-промышленного комплекса в коллаборации с нашими западными партнерами. Ведь совершенно очевидно, что война продолжает, и локализация производства техники, вооружения, боеприпасов к этому вооружению на территории Украины является крайне важным элементом, который ускоряет логистику и в определенной степени удешевляет производство. С учетом того, что нынешняя война — это война ресурсов, и в этом противостоянии у россиян этих ресурсов значительно больше, значит, мы должны искать пути и способы решения производства всего того, что необходимо на фронте. Во-первых, в более сжатые сроки, а во-вторых, с более низкой себестоимостью. Это очевидно, и, соответственно, для того, чтобы проект этот работал буквально как часики, необходимо в том числе создание такой институции, которая будет заниматься в том числе решением многих вопросов организационных, бюрократических, вопросов, связанных с интенсификация производства. Надеюсь, что у сотрудников, у персонала этого офиса все получится. Министр по вопросам стратегичных отраслей промышленности Украины господин Камышин сообщил о том, что сейчас две страны Запада дали свое согласие на финансирование производства оружия от украинской оборонной промышленностью. В первую очередь, если я правильно понимаю, это будет вооружение и для украинских нужд, скажем так, и, возможно, в контексте закупки, возможно, уже в будущем, надеемся, ближайшем, для стран Европейского Союза. Каким оружием Украина может похвастаться здесь и сейчас? Безусловно, что здесь и сейчас Украина является лидером в части инноваций по производству БПЛА разных типов и моделей. Это БПЛА воздушного, наземного, надводного и подводного базирования. Успехи наших морских ударных дронов «Камикадзе», мне кажется, об этом знает весь мир. И это, безусловно, хороший стартап, который в перспективе после окончания войны можно будет развивать и соответствующие изделия продавать по всему миру. Ведь рынок вооружений после того, как Российская Федерация буквально уничтожила миропорядок и установленный на планете по итогам Второй мировой войны, значительно развивается. Страны спешат вооружиться, спешат приобрести наиболее эффективное оружие, которое тут и сейчас подходит для ведения боевых действий. И Украина, как страна, на территории которой происходят активные боевые действия, служит прекрасным полигоном для апробации тех или иных видов вооружений. Ведь именно война является наилучшим экзаменатором. Соответственно, локализация производства и на территории нашей страны и производство той техники, того вооружения, тех боеприпасов, которые показывают наибольшую результативность и эффективность, это хорошая история на перспективу в плане выхода Украины в топ лидеров по продаже техники, вооружений, боеприпасов к этому вооружению. Безусловно, самостоятельно и своими силами мы вряд ли сможем реализовать этот кейс, ну а при участии наших западных партнеров, наиболее масштабных концернов, которые производят вооружение, технику, я думаю, у нас все получится. И вот, кстати, страны Евросоюза могли бы закупать вооружение для Украины у украинских оборонных компаний и быстро передавать его для военной поддержки Киеву. Об этом заявил глава дипломатии ЕС Жозеп Боррель. Кроме прочего, две страны Запада уже согласились профинансировать производство оружия в Украине. Это Дания и Канада, заявил министр стратегических отраслей промышленности Украины Александр Камышин. Он отметил, что это на сегодня Киев может производить достаточно оружия, начиная от бронетехники и заканчивая системами беспилотных летательных аппаратов и наземных комплексов. По словам Камышина, Украина могла бы принять дополнительные заказы на сумму $10 миллиардов только в текущем году. Давайте услышим.
Инновации, дроны и средства радиоэлектронной борьбы украинского производства могут стать мировыми приоритетами. Они усовершенствуются, и в этом есть необходимость. И именно эта необходимость является стимулом инноваций. Украина это доказала. Поэтому на этом форуме мы должны разработать конкретные предложения по поддержке украинских оборонных производителей и инноваторов. Мы должны интегрировать украинскую оборонную способность в европейскую. Если конкретно это означает, в частности, содействие совместным закупкам между европейскими странами и Украиной в оборонной промышленности. Мы должны активно бороться за мирную жизнь. Украинская формула мира направлена на объединение всех стран против войны, на создание эффективного механизма противодействия любым актам военной агрессии в будущем. Сильная и объединенная оборонная промышленность – жизненно важный элемент этого механизма. И это касается не только российской, но и другой агрессии. Страны должны понять, что их действия не останутся безнаказанными. Вот почему свобода должна быть вооружена лучше, чем тирания. Меня главное волнует, хватит ли мощности, да, для всего необходимого на фронте. Это первый момент. И будет ли быстрее, скажем так, нежели закупать у партнеров необходимого. Безусловно, вопрос крайне важный, ведь мы видим, насколько страны оси зла активизировали свое производство. Поставки в российскую действующую армию идут не только с предприятия оборонно-промышленного комплекса Российской Федерации, идут эти поставки от правительства Северной Кореи, от Исламской Республики Иран. И это серьезный вызов на фоне того, что наши западноевропейские партнеры пока еще раскачиваются в части интенсификации и увеличения объемов производства, всего того, что необходимо на фронте. Но в любом случае мы должны понимать, что пусть неспешно, но наши западные партнеры начинают принимать ту самую реальность, в которой мы живем, и она весьма печальна. Путин не отказывается от своих алармистских планов, и более чем уверен я, что он планирует экспансию куда более западнее, нежели западные границы нашей страны. Поэтому вооружение, техники, боеприпасы к этому вооружению – это будущее, которое обеспечивает безопасность, безопасное пространство на европейском континенте. Я думаю, что если шеф европейской дипломатии настолько детально начинает описывать варианты использования тех или иных средств, направленных на усиление боевых возможностей стран европейского континента, в первую очередь тех, которые входят в состав Североатлантического альянса, я думаю, что вопрос этот в конце концов сдвинется с места и наберет соответствующие объемы, чтобы выйти хотя бы на паритет в части производства техники, вооружения, боеприпасов к этому вооружению в сравнении со странами оси зла. Владислав, вопрос, скажем так, не по теме, но тем не менее вот в контексте этой воинственной риторики Хосепа Борреля, которую вы вспомнили, Европейский Союз, ведь это вопрос политический, да, это институция политическая, это институция экономико-политическая. Теперь же Европейский Союз, благодаря, кстати, агрессивным действиям Российской Федерации, постепенно набирает на себя еще и вопросы обороны, военки так называемые. Возможно, не за горами тогда вопрос воссоздания в целом этой европейской армии объединенной будет не так уж далек и не так уж критикуем, и, возможно, этот вопрос вернется в дискурс и будет обсуждаться уже предметно, как вы видите? Я думаю, что первые сигналы о том, что необходимо создавать европейскую армию, мы уже сейчас слышим. Обратите внимание на позицию президента Франции Эммануэля Макрона. Он готов своим ядерным оружием создавать тот самый зонтик защиты от алармистских планов Владимира Путина для тех европейских стран, которые ядерного оружия не имеют. Безусловно, процесс этот только находится на стадии формирования, причем процесс формирования уже идет как бы не пару десятков лет. Время от времени в европейском сообществе возникает дискуссия, а не следует ли им чем скорее создать вооруженные силы Объединенной Европы. Ведь совершенно очевидно, что определенные политические движения за океаном в Соединенных Штатах Америки навевают на достаточно пессимистический прогноз. Если случится так, что на пост президента в США вернется Дональд Трамп, вполне возможно определенные деструктивные процессы, связанные с выходом США из состава Североатлантического альянса. И наши европейские партнеры прекрасно понимают, насколько просядут оборонительные возможности этого наибольшего на планете оборонительного союза. А вот касательно того, что также, да, тот же Боррель призвал перейти и даже перевести европейскую промышленность на режим военной экономики. Сколько для этого нужно времени, ресурсов, потому что мы видим, что Российская Федерация уже перешла на военную экономику. Можно ли говорить, что Европа отстает?
Дьявол, как всегда, кроется в деталях. Дело в том, что западные промышленники и производственники заявляют о том, что они готовы в самые кратчайшие сроки значительно увеличить объемы производства всего того, что необходимо на фронте. И вопрос за политиками. В свою очередь, политики обвиняют промышленников, что они не способны своевременно и оперативно наладить производственные связи, чтобы увеличить объемы производства. То есть такой себе пинг-понг, который, собственно говоря, точно не влияет на процесс интенсификации того самого производства. Но я думаю, сама жизнь, наша реальность заставит наших и уважаемых европейских партнеров, и их не менее уважаемых коллег-промышленников интенсифицировать те самые процессы производства. Ведь война — это не где-то там, за горизонтом. Война тут, сейчас. Она уже бушует на европейском континенте, в восточной его части. И угрозы тут сейчас вполне реальны. Обратите внимание, действия российской армии обусловлены тем, что они уже готовы воевать со странами Балтии, со странами Скандинавии. Не просто так Владимир Путин принимает решение и создает 2 военных округа на западных границах Российской Федерации, Ленинградский и Московский. А это значит, что время на раскачку остается все меньше и меньше, и здравые умы, в том числе в Европейском Союзе, все чаще говорят, что у Европы, коллективной Европы, осталось не так много времени до того момента, когда случится реальное физическое столкновение между армией Российской Федерации и армиями стран, входящих в Североатлантический альянс. Еще один аспект в контексте офиса оборонных инноваций, который был над открытием которым работает Европейский Союз, это сотрудничество украинского оборонно-промышленного комплекса с крупными игроками в целом рынка ОПК. Напомню, что уже Украина работает с Рheinmetall, уже Украина работает с компанией Байкар. Более того, завод Байкар на территории Украины — это уже не миф, это уже не просто мечта, это уже реальность ближайшая, скажем так. Байкар, напомню нашим зрителям, это производитель тех самых байрактаров, с которыми очень плотно познакомились российские оккупанты в первые месяцы полномасштабной агрессии. Как этот офис оборонных инноваций может привлечь этих самых игроков рынка оборонно-промышленного комплекса для инвестирования в Украину, для работы с украинскими войсками, для работы в целом с Украиной? И более того, наверное, самое важное, какие компании могут зайти? Lockheed Martin? Ох, хороший вопрос. И я так думаю, что перед специалистами соответствующего офиса будут стоять весьма и весьма непростые задачи. Ведь очевидно, что инвесторы ориентируются на тот рынок, где точно их инвестиции будут сохранены и приумножены. В нынешних условиях, когда Украина находится в состоянии войны, а вражеские ракеты прилетают в том числе и в западные регионы страны, крайне непростая задача. Но есть над чем работать, ведь очевидно, что война еще служит определенным стимулом и активизации производства, и активизации, интенсификации рынка вооружений. Поэтому тот, кто вовремя успеет сориентироваться в нынешнем весьма неспокойном мире и сделать соответствующие инвестиции, впоследствии снимет с этих инвестиций неплохие барыши. И, безусловно, доля риска имеет место быть. Но обратите внимание, как системно и методично украинское правительство работает над кейсом увеличения возможностей противовоздушной обороны нашей страны. Достаточно надежно закрыто немало регионов на территории нашей страны, и эти объемы территорий, которые надежно закрываются от вражеских дронов, от вражеских ракет, от вражеских управляемых авиабомб, все увеличится. Безусловно, тут мы пока еще весьма серьезно зависим от наших западных партнеров, но с другой стороны, если западные инвесторы зайдут на территорию нашей страны и развернут соответствующие производственные мощности, они будут кровно заинтересованы в том, чтобы система ПВО в Украине усилилась, чтобы в том числе и сохранить их инвестиционные вложения, ведь это очевидно. Ну а на перспективу, с учетом того, что украинский рынок туда достаточно обширен, и мы имеем немало возможностей для относительно недорогого производства техники вооружений, боеприпасов к этому вооружению, перспектива весьма привлекательная. Ну а далее в работу уже вступает и не только информационная составляющая этого самого офиса, но и организаторы, которые должны создать соответствующие условия для деятельности иностранных инвесторов.
Ваше мнение интересно, возможно, не совсем по теме, но вот реакция МИД России на то, что у нас появится F-16, мы будем воспринимать появление самолета F-16 в Украине как носители ядерного оружия вне зависимости от их модификации. Когда-то мы с вами обсуждали, да, когда придет это время, что мы будем вместе с нашими западными партнерами, возможно, даже производить F-16 или ракеты к ним, но тем не менее. Вот такая реакция, как прокомментируете? Минутка у нас буквально, Владислав, дополню. Я думаю, что кремлевские вожди весьма-весьма тревожатся именно из-за того самого факта, что в ближайшей перспективе F-16 уже войдут в состав вооруженных сил Украины. И я думаю, что наибольшую степень тревоги вызывает у жителей Кремля именно ракетная компонента, которая будет сопровождать эти самые F-16. Обратите внимание, нет в открытых источниках информации, какие именно типы ракет будут идти в комплекте с F-16. А это значит, что противник нервничает. Ну а я надеюсь, что с помощью этих многофункциональных боевых платформ мы получим не только надежно закрытое небо на территории нашей страны, но и достаточно серьезную поддержку действий украинской армии как на сухопутных участках, так и над акваториями Черного в перспективе Азовского моря. Это ядерная истерия, 10 секунд у нас. Она связана с чем? Они боятся, что F-16 могут серьезно изменить расклад сил и средств на поле боя. Угу. Спасибо огромное вам, Владислав. Рады вам всегда в эфире телеканала Freedom. Владислав Селезнев, напомню нашим зрителям, военный эксперт, был с нами на связи.